Здравствуйте, дорогие подписчики и гости нашего канала «Как правильно убить В». Сегодня поговорю быстро. Сегодня не запланированная запись нашего канала. Вот только что вечером вернулась с просмотра фильма Ренаты Литвиновой «Северный ветер». И пока еще вот я на эмоциях, пока я еще все это помню, пока я под впечатлением, пока еще в голове звучит эта музыка, спешу поделиться своим впечатлением. Что хочу сказать в первую очередь? Определить стилистику фильма крайне сложно. Что это? Гротеск, абсурд, сюрреализм. А может быть, это самый настоящий реализм, безо всякого сюр. Фильм мне понравился. В какой-то момент я ощутила приступ какого-то острого дежавю. Не могла понять, что же такое. И потом вдруг вспомнила. Такое же состояние у меня было, когда я когда-то очень давно глядела совершенно гениальный фильм Луиса Бунюэля и Сальвадора Дали «Андалузский пес». И потом, оглушенная, ошеломленная этим фильмом, посмотрела их киноленту «Золотой век» 1930 года. Но это сейчас классика кинематографа, это сейчас те киноленты, по которому учат молодых людей, как правильно нужно понимать и пространство, и эмоции, и реальность, и как это все нужно правильно преподносить зрителю. Дело в том, что в этих фильмах нет никакого сюжета. Там сюжет строится на обрывочных сценах. Там логика сна, иррациональная логика сна. И здесь, в общем-то, в кинозале я поняла, что вижу перед собой нечто подобное. Совершенно гениальный, потрясающе красивый фильм. Работа художника, сверх всяких похвал. Работа художника Надежды Васильевой Балабановой, она гениальна. Каждый стоп-кадр – это отдельная картина, это отдельное произведение искусства. Я нисколько не кривлю душой, это действительно так и есть. И художественная картинка, и музыка выше всяких похвал. Честное слово, говорю совершенно искренне. Подглядывала за зрителями, оглядывалась по сторонам. Запомнился один момент. Когда Софью Эрнст клали в гроб, героиню Софью Эрнст клали в гроб, женщина, сидящая рядом, издала совершенно неповторимое «Ах!». Вы знаете, это «Ах!» дорогого стоит. Наш мир стал плоским. Если раньше было хорошо простроенный вертикальная реальность, в которой были определенным образом выстроены взаимоотношения, то есть была субординация, была какая-то авторитетная вертикаль авторитетов, то сейчас ничего этого нет. Мир горизонтальный, мир плоский. Любой человек, любой обыватель, не очень грамотный, не очень воспитанный, может открыть ноутбук, может включить компьютер и написать под фильмом Ренаты Литвиновой любую гадость, поучить ее с барского плеча, как нужно правильно снимать фильмы. Любой человек может покритиковать любую так называемую звезду. Что мы хотим? Раньше мир был многомерный, теперь плоский. Если раньше мы были друг над другом, то теперь каждый удовлетворяет себя методом Дзюбы. Скажите, пожалуйста, а где тогда сюжет в сериале «Битва престолов»? Какие-то разрозненные куски, какие-то разрозненные повествования, истории. Приходят персонажи, потом они без следа исчезают, потом возникает какая-то сюжетная линия, обрывается, больше про нее никогда не вспоминают.
Мы сейчас к этому привыкли, мы сейчас так устроены. Также устроены социальные сети по типу «Дома 2». Мы утром просыпаемся, тут же хватаемся за гаджеты и видим вот эти вот обрывки чужих жизней, обрывки чьих-то разговоров, какие-то посты, кто-то поделился впечатлениями, у кого-то день рождения, кому-то не понравился фильм «Северный ветер». И мы живем вот в этих вот огрызках чужой жизни. У нас такой сюжет. Чему же вы удивляетесь? Чем вы недовольны? Северный ветер – это эссенция нашей реальности. Для тех, кто не в состоянии понять его сюжета, расшифрую то, что я хочу сказать. Это такая уксусная эссенция. Чтобы употребить ее с пельменями, ее нужно развести водой в 100 раз и отснять длинный-длинный сериал, где очень тщательно разбить все на сюжетной линии, все обыграть, обговорить, переговорить, обсосать. Вот тогда все будет понятно. А здесь у Ренаты Литвиновой все четко и ясно, все спрессовано в одну серию. Мы все умрем, останется только наше большое эго. Да, мы живем в каком-то эфирном облаке. Можно в зефирном облаке, кому как нравится. Мы живем в этом вот эфирном облаке. А наш привычный, наш нормальный мир, он давно уже трансформировался, он давно уже трещит по швам, он давно гниет, он давно ломается. И мы, конечно, это видим и чувствуем, поэтому идет такое неоднозначное восприятие этого фильма. Все вокруг ломается. Мы уже совсем другие. Мы потеряли мужчин, мы потеряли понимание мужчин. Они от нас уходят, мы ждем от них какого-то звонка всю жизнь, но понимаем, их больше нет. Ницше в эпоху доминирующих мужчин убил Бога. И будто в отместку за это вот эти самые 1,5 века они убили мужчин. А теперь мы кривимся, глядя в зеркало. Что-то случилось с кровью мужчин, они остаются мальчиками. Скажу вам честно, в кинотеатр идти не хотела. Не хотела, потому что начиталась вот этих отзывов, начиталась рецензий, которые писали эстетствующие критики, которые номинировали сами себя как лучший кинокритик нашего времени. Они не жалели слов, они писали текст ради текста, там было все очень слаженно, они использовали все выразительные, изобразительные средства родного языка. Но понять сюжет фильма они так и не смогли. Господа критики, которые не увидели сюжета в этом фильме, хочу вам сказать, что каждый видит то, что в состоянии увидеть. И поэтому режиссеру Ренате Литвиновой очень легко заставить вас покраснеть. Узнали себя? Разозлились? Очень хорошо.